пусть Юля снимает, если устанешь, что... Что там?
чувства меры. Человек широких взглядов твердо знает свое дело. Человек широких взглядов изучает свое тело. Человек широких взглядов, благодарный и простой, благородный и живой, великодушный и свободный, милосердный и заботливый. Привет, привет. Кто-то смотрит вообще? Напишите, кто смотрит. Лена Конегина, Павел Жаров, Павел Гусев. Мама, привет, привет. Видишь, как у нас тут такая зима? Дедушка, бабушка, привет, прабабушка тоже. Йо! Привет нам! Я здесь. Раз. Ветер молчит, белой чайкой над
наш корабль забыт, один в мире скованном сном. Между всех времен безыменный лиц мы уже не ждем, что проснется бриз. Штиль, сходим с ума, жара пахнет черной смолой. Смерть одного лишь нужна, и мы вернемся домой. Его плоть и кровь вновь настигнет нас, а за смерть ему, может, Бог воздаст. Что нас ждет, море хранит молчание, жажда жить сушит сердца до дна. Только жизнь здесь ничего не стоит, жизнь других, но не твоя. Нет, гром не грянул с небес, когда пили кровь, как зверье. Но нестерпимым стал блеск креста, что мы южным зовем. И в последний миг поднялась волна, и раздался крик: впереди земля. Что нас ждет, море хранит молчание, жажда жить сушит сердца до дна. Только жизнь здесь ничего не стоит, жизнь других, но не твоя. Стук провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит: пока, пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: дверь. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст миллионы час. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Очень мощно. Какой-то дикий комнату тайком желаю заглянуть, чтобы увидеть, как тебя бессонница часто, что меня нелюдимая облик твой, чьих невольница ты, иди, зачем тебе охотиться на людей?
видел, как